Это видео стало главным событием недели. Взрыв возле Луганской обл. администрации шокировал весь мир. Смерти восьми человек и десятки раненых луганские боевики тут же обвиняют украинскую армию. И российские сайты, и э, сайты самих э, сепаратистов поведомили, что э, в эту будивлю обстреляли украинские уничтожители. Э, Сепаратисты уверены, что люди погибли из-за обстрела с воздуха. Ну что, залп сделал? Изверг. Главным доказательством этой версии становится вот эта любительская видеозапись. Вот так Луганск любит новая киевская власть. На ней видно истребитель Су-24, который производит залп над Луганском. Пресс-центр непризнанной Луганской Народной Республики даже публикует фото ракеты, которые якобы обстреляли обл. администрацию. Однако дотошные блогеры тут же опровергают эту версию. Фото этой ракеты были сделаны в Ровеньках. Ті фотографії представителі ДНР з щоб обвинити українську авіацію. Якщо ці люди, які впевнені, що це зробив літак, то вони повинні допустити якихось э, ну, незалежних э, експертів, які б провели розслідування. Тому що ту ракету, яку вони показали, що це явно фейк, що явно вона не, не з того літака, і її там і не було. Дай сам істрибітіль Су-24 не мог нанести такі слабкі розрушення. Цей літак, який Су-24, він дуже швидко рухається. От якщо його так летить між будинками, він от півтора маха має. Один і, і, 1500 кілометрів на годину. В нього з... міняється геометрія крила. Якщо б су 24 действительно вистрілював по зданню ракетами, повреждення були б бы куди серйозні. В ответ на обвинение сепаратистов армейцы публикуют свой анализ траектории полета Су-24 над Луганском. На этих фотографиях видно, что оператор стоит слева от парка, а ракеты из самолета летели в обратную сторону. Я больше чем уверен, с самого начала был, что, что там, что, что это не наша армия, ну, это наша территория. Блокпост разбомбить с людьми – это одна вещь. А стрелять на так, ну, навмання невідомо куди, ну, не зробить. Річ в тому, що все це документується. Він розмовляє, все записується, траєкторія, полеты его, маршрут. Это все это документується, це легко все выяснить. Версия армии. Самолет обстреливал позиции боевиков, которые напали на луганский погранотряд. Я вот снова телефоновал Александру Трахимцу, и он говорит, что настроение у хлопцев бодерое, все э, готовы выстреливаться, всего достаточно. на набоев достаточно. И даже если бы ракета была выпущена в администрацию, почему здание целое? Они говорят, что ракеты... Повітря земля це такої потужності. Якщо б дві ракети туди потрапили в цей будинок, завалилася фронтальна стіна. Принаймні, пошкодження були просто не, не такого типу. Фантастичні. Однако місія ОБСЕ в цій ситуації зайняла позицію Луганської народної республіки. Місія склоняється к версії, що обстріл був произведен з самолета. Ну что, Ізвірк. АТО заявляет, что украинские военнослужащие за будь-яких умов не ведут в огонь по житловых кварталах. Военные утверждают, погибшие возле администрации – дело рук самих боевиков, которые пытались сбить самолет украинской армии с помощью ПЗРК. бомба, братик. Переносной зенитно-ракетный комплекс предназначен для уничтожения самолетов и вертолетов. Боец может самостоятельно использовать и переносить его. ПЗРК работает достаточно просто. Ракета наводится на цель и дальше нужно только нажать на кнопку. Дальше ракета сама ищет свою мишень, ориентируясь на двигатель самолета. По всей вероятности, может быть, он скрылся в этот момент, когда пошла ракета. А ракета уже пошла. А перед ракетой здание и большое количество металла, и как большое количество электроники. Самоголовка ракеты сработала, и она пошла на нее. Версию военных подтверждает вот эта запись. Эксперты заметили, что перед взрывом что-то вспыхнуло в парке. Одна из версий утверждает, что эта вспышка и есть пуск ракеты из ПЗРК. Однако вместо самолета ракета полетела в здание. Возможно из-за того, что террористы выбрали неверную траекторию выстрела. А возможно из-за того, что ракета реагировала на тепло кондиционера в здании. При этом сама ракета не взорвалась. Убийцы или жертвы. Мог ли ошибиться пилот самолета украинской армии? Смотрите сразу после рекламы. Шу. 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 <связывая> <связывая> Ошибка террориста. Как жители Луганска и Донецка становятся живым щитом террористов. Смотрите прямо сейчас. При этом сама ракета не взорвалась. Если внимательно посмотреть видео, то не видно огромное облако взрыва. Мы видим только облако пыли, а не взрыва. Если бы был настоящий взрыв, эти машины не уезжали, а улетали бы с места происшествия. Возможно, виновница взрыва ракетная ловушка. Такие огненные ловушки истребители взбрасывают, чтобы сбить тепловые прицелы ракет ПЗРК. Одна из ловушек могла полететь в администрацию и протянуть за собой ракету. Но на відео з самолетом нет розлітаючихся искр при випуску ракетних ловушек. І тогда почому взрив пройшов з лівої сторони а не зверху? Стрельнули, стрельнули з парку або з будинку. І причому люди, які цього не вміли робити, це могла бути або низька траєкторія, тобто, що він ішов доволі низько, низький кут був, невеликий кут, або це була. Це був постріл такий, що ракета згубила ціль і знайшла те, що найбільш тепле. Существує ще й третя версія. Провокація со сторони Російської Федерації. А вот он бахнул. на території Криму в аеропорті Більбіка залишилось 8 наших самолітів. Міг-29 в бойовій готовності. Це літаки з українськими опізнавальними знаками збройних сил України. І сьогодні вночі ми отримали інформацію про те, що ці літаки почали активно готувати з провокативною метою. Використання їх на сході нашої держави з метою показати, як Збройні сили України завдають удар по цивільному населенню. Но в этом случае было бы нарушение воздушного пространства Украины. Система світ чужий це означає, що у нас по периметру кордонів всередині країни стоять радіолокаційні станції. Вони в бузовій готовності постійно, і вони постійно перевіряють, чи сюди не залетів чужий військовий літак. В Міноборони клянуться, після окупації Криму система безпасності була переписана. року порушення порядку В районі міста Луганськ органами управління повітряних сторон не забуду. Вісію або ошибки стрілков при использованні ПЗРК експерти називають саме реальний. Попередньо з'ясовано, що під час невдалої спроби. по выстрелу по э, літаку сбройных сил э, сами сепаратисты влучили в будинок обласної э, держав, областной державной администрации сепаратисты в очередной раз пытались уничтожить украинскую авиацию но в итоге убили мирных людей рядом <связано> ребята помогут которых в Донецке, Луганске и Славянске сепаратисты все чаще используют в качестве живого щита.